Вы купили камин. Что делать? Как им пользоваться? Для того, чтобы камин был постоянно чистый и радовал вас красивым горением, периодически даже самые крутые современные печи нужно чистить и чистить их стекло от сажи. Как это сделать? Есть несколько способов. Самый простой — это использовать специальные чистящие средства, которые наносятся на стекло и протираются с помощью влажной тряпочки. Соответственно, ваш камин будет выглядеть как новый, и горение будет максимально красивым и эффектным. А для того, чтобы узнать больше, переходите на наш канал.